Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у меня очень важная тема для вас. Этот MTV мне, как спорт, спать не дает. Адреналин зашкаливает уже 2 недели. И я слежу за вашими комментариями. И у меня такое чувство, что у вас также. Ира Хаид. Ваня, насчет смайликов ты загнул. Никаких смайликов? У Араши все комменты были со смайликами, и они попали на 2-е место. Думаю, это все, кстати, со смайликами. Думаю, что они знали, как обойти программу, потому что комменты поклонников Димаша просто-напросто исчезали. Пришлось экспериментировать, чтобы коммент не пропал. Может, поэтому у нас было так мало. Нужно задать вопрос Кевину, почему так? И как работает система, если у конкурентов смайлики проходят голосование? Насчет ночи. Я живу в Израиле, у нас тоже была ночь, и я голосовала с часа до 4 ночи. И с гипсом на правой руке. Как насчет других, у которых не было ночи? До этого поклонники яро голосовали, их было немало, а на основном голосовании просто пропали. Доброе утро, Ваня, доброе утро всем дорогим. Ты прав, Ваня, многим очень тяжело голосовать так поздно, и мы, к сожалению, не очень подкованы технически. Меня консультирует внучка, ей 15 лет. Она, естественно, армии BTS. За год достаточно прилично освоила корейский язык, неплохо знает английский. И она мне сказала одну интересную вещь. Зачем ты бездумно отправляешь смс и тратишь зря силы? Ты пару раз посмотри и посчитай, сколько их надо послать, чтобы тебя не останавливали. Потому что это бесполезная трата сил и времени. Лучше в этот момент посмотри, что в твите. А как я смогу смотреть и еще и считать, если эти сообщения летят как сумасшедшие? И еще, я смогла голосовать только после часа ночи. И было видно очень мощное голосование соперников. Но ты знаешь, Ваня, я еще с большим уважением стал относиться ко всем Диерс. Потому что, несмотря на позднее время, не очень хорошее знание техники, языка и разные смайлики, мы победили. Люблю всех-всех, необыкновенную планету Диерс и вас, Саша и Ваня, за то, что вы всегда рядом. Алга Эхо, Лариса ДЗ. И Ирина Тюрина пишет. Надо обязательно подняться с таким уникальным, красивым, хрустальным голосом, как у Димаша, который чем больше слушаешь, тем больше хочется слушать. В Сибири время 5 утра, но мы все равно голосуем все 3 часа. Димаш обязательно будет на первом месте, мы победим. И вовсе не потому победим, что будем голосовать. Мы докажем Америке, что Димаш самый уникальный певец, который должен занять лидирующую позицию. Акбар Хасанов. Согласен, там армия фанатов от 13 до 20, они более шустрые. Нам не хватает армии Диерс с Китая, там фаны намного моложе. Но имеем то, что имеем. Отступать некогда. Позади Москва. Наталья Волкова. Мне кажется, что больше всего влияет время. Очень поздно у нас это происходит. Не неумение пользоваться гаджетами. Мне 45 лет, и в этом плане дам фору многим молодым. В общем, друзья, как я вижу, у всех возник один большой вопрос. Как можно победить на конкурсе реквестов в прямом эфире MTV? Все-таки, как однажды сказал продюсер Beatles Брайан Эпстейн, вы, конечно, молодцы, красавчики, все такое, но пока вы Америку не захватите, вы суперзвездами не станете. Вот поэтому, друзья, нам очень кажется важным появление Димаша на MTV. Так вот, давайте разбираться, как же тут победить. Мы уже в предыдущем видео обсудили, с кем мы сражались на пятничном прямом эфире MTV США. Я вам очень рекомендую посмотреть. Все-таки, как говорил великий Александр Македонский, соперников надо знать в лицо. Ну, может быть, это не он говорил, но я думаю, что он точно об этом знал. Поэтому, если вы еще не посмотрели видео, я прикреплю в описании ссылку на это видео. Ну, и вы можете сейчас поставить на паузу и посмотреть сначала видео про наших соперников. Там всего 5 пунктов, я думаю, это не займет много времени, но поможет лучше разобраться, потому что это очень важно. Итак, друзья, раз уж вы уже вернулись, давайте разбираться, как победить в нелегкой борьбе. В эту пятницу мы голосовали вместе с вами, но при этом я немного решил изучить конкурс и понять, как же можно, может, не победить сразу, но разработать тактику, которая, возможно, поможет нам более эффективно проголосовать. Конечно, соперник молодой, быстрее соображает в технологиях, но на нашей стороне мудрость, интеллект и, конечно же, Димаш. А это значит, что шансов на победу у нас намного больше. Итак, важные вещи, на которые я обратил внимание. Нас, Диерс, очень много. На протяжении всей трансляции в чате был только один реквест. Как думаете, справимся? Я думаю, да. В спорте, например, в олимпийских видах спорта, перед соревнованием всегда идет подготовка. Спортсмены по 4 года тренируются, чтобы потом выступить в считанные минуты, а иногда и секунды. Я думаю, что когда мы знаем соперников и знаем, где наши ошибки, у нас есть все шансы помочь уважаемому артисту Димашу Канатовичу продемонстрировать свой талант всему миру. Все-таки
Это правильное дело. И, кстати, тем самым мы поможем и людям, которые наконец-то откроют для себя феноменальную энергию, которую несет музыка Димаша Кудайбергена. Друзья, я думаю, что мы должны собраться, сплотиться и сделать все, что от нас зависит. Алга, Петербург. Алга, Димаш. Друзья, очень важную тему я не затронул. Это голосование в Твиттере. Но об этом мы с вами поговорим отдельно. А уже сейчас последнюю информацию, которая у нас есть, мы загрузили в наш Телеграм. Можете заходить туда и изучать. Голосование уже идет. Ну, а это все. Всем пока!